Хочу сказать, что первая школа имени Олега Ольгиевича всегда была примером воспитания патриотизма, воспитания любви к Украине, к нашей родине. И я считаю, что все вопросы, которые проводятся здесь, и на всех мероприятиях, это показатель креативности, открытости нашей школы, наших детей. Поэтому руководство морского специализированного порта Никотера Хочу сказать, что мы всегда будем оказывать содействие во всех делах нашей школы и будем помогать в развитии материальной базы. Недавно мы организовали тоже с вами вместе выезд на экскурсию по Мигею. и думаю, что и в будущем мы все равно будем постоянно работать в этом направлении для того, чтобы дети наши видели наш край, смотрели наши прекрасные места.